Трава-костер. Описание, свойства и применение. На сельскохозяйственных наделах нередко встречается травка необычного вида, которую иногда принимают за сорняк. На деле оказывается, что это кормовой овес, из которого приготавливается сено для животных. Описание травы. Специалистам по зоотехнике хорошо известно, что трава-костер безостой представляет собой растение-многолетник, широко используемый в качестве кормовой культуры. По внешнему виду она выглядит как типичный верховный овес. У нее имеется еще одно назначение – выращивание травы способствует обогащению почвы азотом, являющимся полезной подкормкой для произрастающих на участке других растений. Данная травянистая культура обладает способностью выделять азот путем переработки углекислого газа, забираемого непосредственно из воздуха. Корни, питающие это растение, достигают в длину почти 2 метров. Развитость корневой системы отличает этот сорт от других видов трав, не обладающих следующими преимуществами травы сорта костер, описание которых приводится в этом разделе, способны переносить сильнейшие засухи. При этом они обеспечивают неплохой урожай сена даже в регионах с минимальными показателями среднегодовых осадков. Кострец. Трава к тому же легко справляется с длительными застоями влаги. Трава-костер. Благодаря указанным свойствам, данный травяной вид может быть отнесен к разряду особо выносливых культур. Разновидности. Кормовая кострец трава имеет множество разновидностей, порядка 150 видов, среди которых наиболее распространены следующие: костер Беникена, по-научному он называется злакби энермис, представляет собой многолетнее растение с прекрасно развитой разветвленной системой корней, достигающих 2 метров. В высоту этот вид может вырастать до 1,2 метра. Очищающий костер или бикотартикус, являющийся таким же многолетником, как и все остальные. У этого вида можно встретить образцы, время жизни которых ограничивается 2 годами. В высоту эта трава редко бывает более чем 1 метр, но зато в почве она образует шикарный дерновый слой. Костер украшенный ботанический, называемый селекционерами би. Арнанес – это тоже многолетнее растение, но в высоту достигающее 1,5 метра. Его корневая система, в сравнении с уже рассмотренными видами, достаточно бедная. Листья этого травянистого растения широкие и красивые. На их поверхности имеется волосяной покров, цвет которого насыщенно зеленый. На заметку, размножаться травы типа кострец могут как семенами, так и вегетативным способом. В естественных условиях сеять семена совершенно невыгодно, поскольку из огромного их количества прорастает лишь мизерный процент. Вегетативное размножение реализуется естественным путем за счет разрастания корневой системы и образования молодых корешков, из которых появляются новые всходы. Сажать в этом случае ничего не потребуется. Но и этот подход не лишен недостатков, поскольку способность к размножению появляется у травы лишь на 4-й год вегетации. В случае, когда ждать столько лет не представляется возможным, придется посеять семена и довольствоваться небогатым урожаем. Костер безостой предпочитает суглинистые, а также суписанные почвы и совершенно не переносит наличие в них торфяной составляющей, как и повышенной кислотности. Для того, чтобы высеивать эту траву, обычно используются прибрежные зоны в долинах рек, а также осушенные болотистые земли. Совершенно неприемлемыми для разведения костреца считаются сильно засоленные почвы. Свойства культуры. Описательная характеристика может быть представлена в следующем виде. Костер многолетняя трава достигает высоту 1,5 метра. На стеблях этого сорта многолетних трав имеется множество длинных побегов, перемешанных с лиственной частью. Листочки на стебле плоской формы, шириной от 4 до 10 мм, они имеют обычно темно-зеленый оттенок. Обратите внимание, при пониженных температурах их цвет несколько бледнеет. Соцветия, распускающиеся в период созревания, метелочного типа, их общая длина достигает 17-20 см. Они собираются из крупных колосков, длиной порядка 15-30 мм. К числу характерных свойств многолетней травы следует причислить ее морозоустойчивость и влагостойкость, что также объясняется особенностями корневой системы. Когда приходит весна с оттепелями, а также после подтоплений почвы, на корневище отрастают молодые ростки, после чего растение полностью восстанавливается. Трава-костер. Полезные свойства этой травы проявляются в ее способности непрерывного произрастания в течение нескольких лет кряду.
Причем каждый год удается скосить ее на сено дважды за сезон, что широко применяется в животноводстве, где она используется в качестве кормовой культуры. О каком-либо влиянии кострица на человека ничего не известно. О болезнях и вредителях. Болезни и вредители, поражающие это растение, те же, что и у большинства злаковых культур. К ним относятся различные виды корневой, стебельной гнили, а также пятнистости, мозаики и ржавчины. К другой группе заболеваний следует отнести те или иные разновидности бактериоза и головни. Все они наносят большой ущерб выращиванию СХ-культур и вынуждают производителей бороться с ними самым решительным образом. Важно, эта борьба практически сводится к периодическому опылению посевных площадей специальными дезинфицирующими химикатами, предотвращающими распространение инфекции на соседний посев. Для предупреждения возможных заболеваний специалистами по сельскому хозяйству выработана целая система профилактических мероприятий, проводимых в течение всего вегетационного периода. Осень в этом смысле также не является исключением. Время для сбора и заготовки. Заготовка травы осуществляется следующими тремя способами: путем выпаса животных на разросшихся посевах, на зеленый корм, заготовкой сена. В первом случае для подножного скармливания выбирается фаза кущения злаковых колосьев и вплоть до образования соцветий. На зеленый питательный корм этот вид многолетника заготавливается с началом образования трубочек и до момента начала цветения. Дополнительная информация. В подавляющем большинстве случаев кострец безоста используется для приготовления сена. В последнем варианте сбор травы рекомендуется начинать с наступлением периода выметания метелок, а заканчивать после полного скашивания посевных площадей. В заключение следует отметить, что вегетация злаковых многолетних растений представляет интерес с точки зрения их разведения для вполне конкретных целей. В зависимости от этого реализуется тот или иной подход к выращиванию данной культуры.